Від зміни прізвищ міністрів результат не зміниться. Про новий кабінений очільника уряду сьогодні говорили представники міських організацій політичних партій. Результат роботи кажуть, можна буде оцінити вже у найближчий місяць. До того ж, запевняють, вибори в Верховну Раду не за горами, швидше за все, восени. Більш того, окремі політичні сили активно виступають з ініціативою про перевибори парламенту. Оппозиционный блок выступает и нас в этом поддерживает уже большая часть страны за перевыборы Верховной Рады и формирование нового кабинета министров уже на базе новой Верховной Рады. Почему? Потому что те люди, которые сейчас находятся в Верховной Раде и называются большинством, на сегодня электорально не представляют никого. Сумарный, э, суммарная поддержка всех политил, которые составили коалицию равна 10% курс, который проводил Яценюк, он остался тот же самым. То есть курс, это заключается в том, что удовлетворить требования МВФ который предусматривает повышение пенсионного возраста, снижение социальных стандартов, увеличение стоимости услуг за жилищно-коммунальное хозяйство. То есть, по сути, мы ничего не поменяли. То есть, мы сменили таблички, поменяли шило на мыло, а по сути, ничего не изменилось. Если исходя из социологии и простой логики. если исходить из уровня договоренности и всего того, что у них там происходит, это очень сложно судить, находясь здесь. Поэтому мое мнение, что просто банальная социология говорит обо всем. И о причинах одних сил желания перевыборов и все-таки изменений каких-либо в стране, и нежелания других политсил потерять те места, которые они имеют.